Вот я когда собираю фильтр, вот эта резиночка требует смазки. Что мне может помочь? Чем мне можно помазать? У нас есть новый продукт, тоже LUBRIUM, но это силикон, и самое главное, что он имеет допуск на питьевую воду. Как раз он предназначен для сборки фильтров с питьевой водой, смесителей и любых других систем, где идет непосредственный контакт. То есть никакого там ни вкуса, ни запаха он не Абсолютно без вреда для питьевой воды. Приклеиваться ничего не будет? Нет, он не приклеивается. Это очищенный силикон. Кроме этого контакта с питьевой водой, его уже можно использовать, например, при смазке уплотнителей на дверях, на окнах. Даже можно смазывать петли в машине. Да, ты что? И резиночка в дверях машины тоже будет? Резинки, уплотнители в дверях в машине, сами петли, он устраняет скрип, он вытесняет влагу. Поэтому продукт получился довольно универсальный. Это универсальная вещь, да. Спасибо, попробуем сейчас. Попробуем.